Так, всем привет. По лесу очередной раз и находки. Блин. Итак, сегодня два серебришка. Вот они, 27 и 22 год по 15 копеечек. 55 вроде бы год, что такое. 53 год, пуговица и чешуйка попалась. Вроде бы чешуйка, може и не чешуйка, ну что-то старое. Сначала надо трошки почистить, тогда будет видно. В общем, вот такие находочки сегодня у меня.